Что я собой представляю? Ничтожное создание размером в 7 своих витастий. Я заключен в этой подобной горшку Вселенной, состоящей из материальной природы, совокупной материальной энергии, ложного эго, эфира, воздуха, воды и земли. А каково Твое величие? Бесчисленные вселенные проходят сквозь поры Твоего тела, словно пылинки, сквозь щели в ставнях. Purport. In the Chaitanya Charitamrita, Adi Lila chapter 5, text 72, Srila Prabhupada gives the following purport for this verse. Комментарий. Читание Чаритамрити, Ади Лила, глава 5, текст 72, Шрила Прабхупада комментирует этот стих следующим образом. Когда Господь Брахма, When Lord Brahma, after having stolen all Krishna's cows and cowherd boys, returned and saw that the cows and boys were still roaming with Krishna, he offered this prayer in his defeat. когда Господь Брахма вернулся к месту, откуда только что украл всех телят и пастушков, друзей Кришны, он увидел, что все они продолжают гулять с Кришной, как ни в чем не бывало. И тогда, признав свое поражение, он вознес к Господу Кришне эту молитву. A conditioned soul, even one so great as Brahma, who manages the affairs of the entire universe, cannot compare to the personality of Godhead, for he can produce numberless universes simply by the spiritual rays emanating from the pores of his body. Обусловленная душа, даже такая великая, как Брахма, который управляет целой Вселенной, не может сравниться с личностью Бога, ибо Господь может создавать бесчисленные вселенные одними только лучами, исходящими из пор его духовного тела. Till scientists should take lessons from the utterances of Sri Brahma regarding our insignificance in comparison with God. Ученым материалистам не мешало бы принять во внимание слова Шри Брахмы о том, насколько мы ничтожны перед Богом. In these prayers of Brahma, there is much to learn for those who are falsely puffed up by the accumulation of power. Молитвы Брахмы могут многому научить тех, кто гордится своим мнимым могуществом. In Krishna, the Supreme Personality of Godhead, Volume 1, Chapter 14, Srila Prabhupada further comments on this verse. В 14 главе книги Кришны «Верховная личность Бога» Шрила Прабхупада так комментирует эти слова Брахмы. Lord Brahma realized his actual position. Господь Брахма понял свое истинное положение. He is certainly the supreme teacher of this universe, in charge of the production of material nature, which consists of the complete material elements, false egos, sky, air, fire, water, and earth. Разумеется, он верховный учитель всей Вселенной, управляющий созидательной деятельностью материальной природы, которая состоит из совокупной материальной энергии, ложного эго, эфира, воздуха, огня, воды и земли. Such a universe may be gigantic, but it can be measured just as we measure our body as 7 spans. Вселенная огромна, но даже она поддается измерению, так же, как поддается измерению наше тело. Generally, everyone's personal bodily measurement is calculated to be 7 spans of his hand. Обычно высота тела человека в 7 раз больше длины его предплечья. A particular universe may appear to be a very gigantic body, but is nothing but the measurement of 7 spans for Lord Brahma. Наша Вселенная может казаться гигантским космическим телом, но для Господа Брахмы она всего лишь в 7 раз больше длины предплечья. Aside from this universe, there are unlimited other universes outside the jurisdiction of this particular Lord Brahma. Помимо этой Вселенной существует бесчисленное множество других, в которых властвуют другие Брахмы. Just as innumerable atomic infinitesimal fragments pass through the holes of a screened window, so millions and trillions of universes in their seedling form are coming out from the bodily pores of Mahavishnu, and that Mahavishnu is but a part of the plenary expansion of Krishna. Подобно тому, как бесчисленные частицы света проходят сквозь оконную сетку, миллионы, триллионы вселенных в виде маленьких зародышей выходят из пор кожи Махавишну, который является лишь частью полной экспансии Кришны. Under these circumstances, although Lord Brahma is the supreme creature within this universe, what is his importance in the presence of Lord Krishna? Поэтому, хотя Господь Брахма — верховное существо Вселенной, много ли он значит рядом с Господом Кришной? Om Jnana Timirandasya Gnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena
Tasmai Shri Guru Namaha Ukam Paroti Vachanam Angam Namgayate Galim Yatripatamaha Madhe Shri Guru Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Prabhupade Namaste Saraswati Devi Varvani Prasthaya Niyavishesha Shunyavadi Paschate Satarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakalpatarubhyascha Kripasindhubhyascha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So, Lord Brahma is speaking. Итак, это речь Господа Брахмы. He is realizing his insignificance in the presence of the Lord. Который начинает осознавать свое ничтожное положение рядом с Господом. Or just as the commentary states in the conclusion of this commentary, what is his importance in the presence of Lord Krishna? Как говорится в заключительном предложении комментария, много ли значит Господь Брахма рядом с Господом Кришной? From this pastime, as well as many other pastimes given in Srimad Bhagavatam, we see how the devotees of the Lord are given opportunities to re-establish their subordinate relationship with the Lord. И это и многие другие игры Шримад Бхагаватам помогают нам понять, как преданным позволяется снова вернуться в свое изначальное положение зависимости от Верховной Личности Бога. Разумеется, Господь Брахма всегда осознает свою зависимость от Господа. But sometimes the Lord arranges these different situations to impress upon His devotees how they are subordinate to Him. Но иногда Господь устраивает такие ситуации, которые служат тому, чтобы довести до понимания преданных и напомнить им об их зависимом положении от Него. Not only for the benefit of the devotee, but also for the benefit of everyone else who witnesses it and hears about it. И делать это не только ради блага преданных, но и ради всех других, которые наблюдают за этими историями или слушают о них. Krishna is the one and only supreme controller, and all other living beings are subordinate to Him. В этом стихе говорится, что только Кришна является изначальным самодержцем, а все другие подчинены Ему, зависят от Него. And it is considered to be a healthy state of consciousness to be conscious of being subordinate to the Supreme Lord or to His representatives. И осознавать свою зависимость от Верховного Господа, Его представителя, является признаком здорового состояния сознания. Therefore, the Lord, in His dealings with His servants, He sometimes teaches them a lesson for them to learn, for their benefit and for the benefit of others. Поэтому иногда, вступая в взаимоотношения со своими слугами, Господь устраивает такие ситуации, чтобы они могли научиться этому уроку и ради собственного блага, и ради блага других. This Brahma Vimohana Lila is one such example, and has already been elaborately described in previous classes about the nature of this pastime. Брахма Вимохана Лила служит еще одним таким примером такого рода уроков, как уже объяснялось очень подробно в предыдущих лекциях на эту тему. But as we know, also Lord Brahma was also one time similarly bewildered by the Lord in another pastime. Но как мы знаем, Господь Брахма также была другая игра, в которой Господь Брахма также впал в такое же заблуждение относительно Господа. And this was spoken by Lord Chaitanya to Sanatana Goswami. Эту историю рассказал Санатане Госвами Господь Чайтанья. When Lord Chaitanya was describing the expanse of the spiritual world as 3/4 of the creations of the Supreme Lord,
he said to describe the 3/4 of creation is very difficult, so why don't we describe the 1/4, which is the material universe. И Господь Чайтанья стал описывать природу духовной реальности, духовного мира, и сказал, что она составляет 3/4 всего творения Господа. И поскольку это огромное творение, и очень сложно его описать, поэтому почему бы нам не начать с описания 1/4 его творения, что будет немного легче, материального мира. But even to describe this 1/4 of the creation is also very difficult to conceive. Даже описать описанием этой 1/4 творения Господа необычайно сложная задача. And he began to relate particular pastime of Lord Brahma. И он стал рассказывать Санатане Госвами историю, которая случилась с Господом Брамой. How one time Lord Brahma came to Dwarka, where Krishna was at that time residing. Как однажды Господь Брахма пришел в Двараку, где в то время жил Господь Кришна. And at the gate he was requested to see Lord Krishna. И он попросил, когда он пришел к воротам Двараки, попросил возможности встретиться с Господом Кришной, его аудиенции. Then the gatekeeper went to Lord Krishna and said, Lord Brahma is here to see you. И когда охранники передали эту просьбу Господу Кришне и сказали, вот нам пришел Господь Брахма, он хочет тебя повидать. And Lord Krishna told the gatekeeper to please go back and ask Lord Brahma. И Кришна сказал охраннику, сходите, пожалуйста, и спросите, а какой Господь Брахма пришел? Lord Brahma was bewildered by the question, or even by the question itself, or to speak of what's going to happen subsequent. И от одного этого вопроса Господу Брахму взяла отрыв, уже не говоря о том, что потом произойдет после этого вопроса. And we'll tell him it's the four-headed Lord Brahma, who's the father of the four Kumaras. Он сказал, какой Брахма, скажи Господу Кришне, что это четырехголовый Господь Брахма, отец 4 кумаров. So, people went back to Lord Krishna and said, it's the four-headed brother, Brahma, who is the father of the four Kumaras. And then Lord Krishna said, okay, tell him you can come in. И так и сделал охранник, он пошел к Господу Кришне и сказал, это четырехголовый Брахма, который является отцом 4 кумаров. И Кришна сказал, хорошо, пусть пойдет. So Lord Brahma entered the palace where Lord Krishna was situated. And Lord Krishna asked Lord Brahma why he had come. Господь Брахма зашел в этот дворец, в покое, где жил Господь Кришна, и Господь Кришна спросил его о цели его визита. And Lord Brahma said, well, before I say that, I have a question I'd like to ask, if it's okay. И Господь Брахма сказал, ну прежде чем я перейду к цели моего визита, я бы хотел тебе задать вопрос, если можно. I'm bewildered. Why did you ask which Lord Brahma? Я не могу думать, как могу понять, почему ты спросил через охранника у меня, какой ты Господь Брахма? Aren't I the only Lord Brahma? Разве я не единственный Господь Брахма? Are there other Lord Brahmas? Какие-то еще Брахмы существуют. So then Krishna immediately began meditating, and in his meditation he called upon the other Brahmas to appear in that place. Господь Кришна погрузился в медитацию, и в своей медитации попросил собраться в этом месте всех других господов Брахм из других вселенных. And then, appearing in the palace were Brahmas, Shivas, Indras, actually all even many demigods came. Не только они собрались там, но и все другие важные полубоги, другие вселенные, все Индры, Шивы и также Господы Брахмы. Some Lord Brahmas had 8 heads, 10 heads, 100 heads, 1,000 heads, millions of heads. У некоторых из этих Брахм, которые пришли туда, было по 8 голов, некоторые 10, 100, 1000, даже миллионы голов. And also many of the Lord Shivas had come, and they also had many thousands of heads. И также Шивы тоже собрались, но этих Шив тоже было много разных голов, по 1000 голов. And different Indras had come, and many of them had thousands, some had millions of eyes all over their bodies. Также Индры там собрались, и Индры отличались большим количеством глаз. У некоторых было по 1000 глаз, а некоторых по миллионам на их теле. And all of them
came before the Lord and said, "We are very fortunate that you have called us, because now we've gotten the opportunity to see your lotus feet." Все они собрались, придя на аудиенцию Господу Кришне, и стали благодарить его за возможность повидать лотосные стопы. Они сказали: нам несказанно повезло, что ты позвал нас сюда. We feel very fortunate that you have called us, because it's given us the opportunity for us to remember that we are your servants. Ты позвал нас сюда, это наша великая удача, потому что ты дал нам тем самым возможность вспомнить снова о том, что мы твои вечные слуги. Actually, they said, given us the fortunate opportunity to remember that I am your servant, not we. На самом деле, не каждый из них сказал: пожалуйста, дай мне благословение, чтобы я мог всегда помнить, что я твой вечный слуга. I'll explain why they said I. Я объясню, почему они сказали. Каждый из них сказал я, а не мы. And not we. So they said, now that we are here, and we've been very fortunate for us to come before you, that you have remembered that we are your servants, that I am your servant, excuse me. Please instruct me. Give me some instruction. What can I do? И каждый из них, всех многочисленных полубогов, собравшихся там, каждый из них сказал: дорогой Господь, благодарю Тебя за эту великую удачу, что Ты призвал меня к себе и тем самым позволил мне вспомнить о том, что я твой вечный слуга. Теперь дай же мне, пожалуйста, какое-то наставление. So Krishna then spoke to each of them, saying, I have called you because I wanted to see all of you together. И Кришна сказал каждому из них, отдельно сказал: я позвал тебя, и тебя, и тебя, чтобы увидеть всех вас вместе. Of course, they didn't know they were all together. Но никто из них не знал, что они были вместе там. Each and every Brahma that was present there in Dwarka was thinking that they were alone with Krishna. Каждый из явившихся в Двараку думал, что получает личную аудиенцию у Кришны. Only the four-headed Brahma could see them all. Только четырехголовый Брахма увидеть их всех вместе одновременно. But everyone else was thinking they were with Krishna alone. Но каждый из них думал, что он удостоился личной аудиенции у Кришны. Such is the nature of Krishna's inconceivable pastimes in Dwarka. Такова природа непостижимых деяний Господа Кришны в Двараке. So Krishna was saying to them, I just simply wanted to see you all here. Кришна сказал: я просто хотел вас всех повидать здесь в одно время. And he asked them, how are things going in your universe? И спросил: ну как дела, как у вас там во вселенных ваших? Are you happy? Счастливы ли вы там? Are you being bothered by the demons? Демоны не достают вас там? And then they said to him, no, actually everything is fine. By your grace, we're feeling fully protected. Нет, сказали они в ответ. По твоей милости все обстоит самым замечательным образом, мы чувствуем себя в полной защите. So, four-headed Brahma was watching all of this, seeing all these Brahmas, Shiva, Indras, all present, and hearing the sound of their helmets hitting the ground, and completely overwhelmed by the presence of all of these personalities who had come to this assembly. И Брахма, наблюдая за всей этой сценой, увидел этих бесчисленных полубогов, Брамы, Шивы и Индр, которые бились своими шлемами о пол, кланяясь Кришне и возносили громогласными голосами молитвы ему, то когда он наблюдал за этой сценой, у него стала кружиться голова от этого впечатления. И Кришна отпустил их всех, сказав: ну хорошо, спасибо, что пришли, можете возвращаться обратно в свою вселенную. So he said to the four-headed Brahma, so what do you have to say? И потом он повернулся к четырехголовому Брахме и сказал: ну что ты хочешь сказать теперь? So of course, four-headed Lord Brahma began speaking that actually I thought I knew something before, but now I realize I don't know anything about your greatness and about your opulence. И Господь Брахма открыв свой уста стал говорить: я думал, что я вообще что-то знаю, но теперь я понял, что вообще ничего не знаю, ничего о твоем могуществе и великолепии. Previously he thought he knew something about Lord Krishna, but now he realized that he couldn't even open his mouth to begin describing the glories of Krishna. До этого инцидента он думал, что знает что-то, что ему было что-то известно о могуществе и великолепии, величии Господа Кришны. Теперь он понял, что даже рот ему стыдно открыть, чтобы попытаться что-то сказать на эту тему.
And then Krishna began to explain to him, said, yes, you are the four-headed Brahma, and you are the creator of one universe, which has a diameter or a distance of, 4 billion miles, or something like that. И Господь Кришна стал ему объяснять, что да, ты четырехголовый Брахма, и ты создал эту вселенную, которая размером примерно 4 миллиарда миль. He said, but actually there are unlimited universes, unlimited Brahmas. Но есть бесконечное количество таких вселенных и бесконечное количество Брахман. Some universes are 4 billion yojanas wide, some 100 billion yojanas wide, some 1 trillion yojanas wide. Некоторые из них 4 миллиарда не миль, а йоджинов, некоторые 4 триллиона йоджинов, а некоторые 100 миллионов, 100 триллионов йоджинов размером. Yojana is 8 miles. Один йоджин это 8 миль, 13 километров. So in other words, he was impressing upon Lord Brahma that you are tiny. Таким образом он пытался объяснить Господу Брахме, ты очень крошечный. You were thinking, I'm the most important, I'm the only Brahma, but now just see how tiny you are. Ты думал, что я самый важный, я единственный Брахма, а теперь посмотри, твое подлинное значение, оно стало ясно для тебя. So he was feeling very tiny in comparison to all the presence of all the other bigger Brahmas. В присутствии всех этих гораздо больших по размеру Брахм, он чувствовал себя просто ничтожеством. But all these other bigger Brahmas were all called on the order of Lord Krishna and are all subordinate to him. Но все эти огромные Брахмы были полностью подчинены Господу Кришне и пришли по первому его зову. So imagine how insignificant Brahma felt in the presence of the Lord. Вот почувствуйте себя, насколько незначительным вдруг почувствовал Господь Брахма себя в присутствии с Господом. There is another example given. There are many examples, but there's another example given. Srila Bhaktisiddhanta describes this pastime from one of the Upanishads. I think it's the Kena Upanishad. Есть еще один пример, на самом деле много таких примеров можно привести, но один из примеров приводит Шрила Бхактивиданты Свами Прабхупады, цитируя Кена Упанишад. It was in relationship to the story of the Digvijay who was defeated by Lord Chaitanya. Эта история рассказывается в связи с инцидентом, который произошел между Дигвиджаем и Господом Чайтаньей, который одержал победу над Дигвиджаем. As we know, the Digvijay, he was also thought, I'm the best. Nobody can defeat me. Дигвиджай тоже кичился своим превосходством над другими и думал, что никто не может одолеть его в споре. I've engaged in debate with all the greatest debaters throughout all of India, and I have defeated them all. I am the best. Я пошел в Индию вдоль и поперек, споря с различными пандитами, другими дигвиджаями, и всех их победил, и поэтому я чемпион. Nobody can defeat me. Никто не может одолеть меня в споре. And when he heard that there was a young Pandit named Nimai Pandit who was very good at debate, he was thinking he'll increase his reputation by going and defeating him. И Дигвиджай прослышал о том, что есть какой-то молодой пандит, который зовут Нимай Пандит, и он подумал, хорошо было бы его еще победить, когда слава моя возрастет еще больше. So, as we all know, Lord Chaitanya defeated the Digvijay Pandit, also humbled him and made him realize that in the presence of the Lord he was insignificant. И как мы знаем, Господь Нимай Пандит, Господь Чайтанья очень легко победил в споре этого Дигвиджая и показал ему, что в присутствии Господа ты просто ничтожество. When one feels insignificant in the presence of a superior, it's very healthy. Потому что чувствовать себя ничтожеством в присутствии старших очень здоровое состояние. Because it really establishes one's true identity as being a servant. Очень полезно для здоровья, потому что это напоминает нам о нашей подлинной роли слуги. Previously I thought I was master. Раньше я думал, что я господин. I was controller. Что я управлял всеми, всем. I was the decider of my destiny. И я сам решил свою судьбу. I could defeat anyone. Не мог с кем угодно расправиться. Independent. Независимый. And now, in the presence of this personality, I come to a different understanding that actually there's somebody greater than me. И вдруг в присутствии личности я почувствовал, что есть кто-то более великий, чем я. So of course the Digvijay, when he realized that, he submitted himself to Lord Chaitanya. He realized he should become his servant. Разумеется, когда до Дигвиджая дошло, что он не самый великий,
присутствии Господа читания, он предался Господу читания и стал его слугой. So Srila Bhaktisiddhanta, in his commentary, he describes this one story from the Upanishad. И Шрила Бхактивиданта Сарасвати в комментарии к этой игре цитирует отрывок из Упанишад. The demigods, and how the demigods, after they defeated the demons, they were thinking, we were victorious, we defeated the demons, it is our victory. Он рассказывает, этот эпизод повествует о том, как однажды полубоги, одержав победу над демонами, стали торжествовать, ликовать и думать, что вот мы одержали победу над демонами. Победа досталась нам нашими собственными усилиями. Even though the demigods could have never defeated the demons without the assistance of the Lord. Хотя полубогам никогда не одержать победу над демоном без помощи Верховного Господа. It was actually the Lord which arranged their victory, but the demigods were thinking. Потому что на самом деле Господь даровал победу в этой битве с демонами, но полубоги думали, что это они сделали все сами. So the Supreme Lord appeared before the demigods as a very all-powerful yaksha, beautiful yaksha or Gandharva. И тогда Господь явился перед полубогами в образе прекрасного якши или Гандхарва. And when the demigods saw this yaksha appearing before them, they saw this, it appeared to be a very wonderful, great, powerful personality. They wanted to find out more about him. Когда он предстал перед ним в этом облике якши, полубоги впечатлились и решили узнать побольше что-то об этой великой личности, удивительной внешности. So they turned to one of the demigods, Agni, and said, "Why don't you go to the yaksha and inquire deeper, find out who he is?" Поэтому полубоги повернулись к одному из них, Агни, и попросили его, почему тебе не сходить к этой личности, к этому якше, и не поговорить с ним, выяснить, кто он такой. So Agni became before the Supreme Lord in this form of the yaksha. Когда Агни пришел к этому Верховному Господу в образе якши, and the yaksha said to Agni, "Who are you?" и якша спросил у Агни, ты кто? And he said, "I am Agni, the knower of the Vedas. Он сказал, я Агни, знаток Вед. And I can burn anything in this material universe to ashes." Я могу все в этой материальной вселенной испепелить. And the yaksha, who is the Supreme Lord, said, "Oh, and by your power you can burn anything in this universe to ashes?" И он переспросил, да, надо же, ты можешь все, благодаря своему могуществу, испепелить в этой вселенной, все что угодно. And he put before him a small straw. И он дал ему небольшую соломину. "Burn this straw." Можешь эту соломину прижечь? Agni attempted to burn the straw, but it wouldn't burn. И изо всех сил Агни пытался сжечь эту соломину, когда она сжигалась. He went back to the demigods, and demigods asked Agni, "So who is that yaksha? Do you know more about him?" Он вернулся к полубогам, и полубоги спросили его, ну что, узнал, кто этот якша? And Agni said, "No, I don't know. I can't tell you anything more about him. I cannot tell you anything more about him. Ничего не могу сказать о нем, сказал Агни, ничего. Except he seems to be greater than we are." Единственное, что я могу сказать точно, что он, похоже, более великий, чем мы. So then the demigods sent Vayu, Тогда полубоги послали к якше Ваю. and Vayu came before the yaksha, and the yaksha said, "So, who are you?" Ваю предстал перед якшей, якша спросил, ну кто ты? And he said, "I am Vayu. I am the control of the wind." Я Ваю, сказал полубог Ваю, я повелитель ветра. So the yaksha said to Vayu, "Oh yes, what can you accomplish by your power?" И что тебе дают твои силы, сказал якша Ваю. He said, "I can blow anything in this universe." Я могу сдуть все, что угодно в этой вселенной. So then the yaksha took the same straw and said, "Here, blow this." Ну, сдуй эту соломинку тогда, сказал якша, оставь ту же самую соломинку. So Vayu attempted to blow the straw, but it wouldn't move. Он дул и дул на эту соломинку изо всех сил, она не двигалась с места. So then Vayu returned to the demigods and they asked Vayu, "Do you know? Can you tell us something about this yaksha?" Вот Ваю вернулся обратно к полубогам, и полубоги спросили, ну что ты узнал об этом якше? But Vayu also could not comprehend the limits of his power. Но даже Ваю не удалось понять и очертить границы могущества этого
Якши. So then it was decided that Indra himself would go. Тогда они решили, нужно Индру послать, пусть он сам идет. You know, when the demigods and the demons are fighting, Indra's usually trying to take control of the heavenly planets for his own security. Как мы знаем, что когда полубоги и демоны сражаются, то обычно это происходит из-за того, что Индра хочет сохранить свой контроль над райскими планетами. So Indra came to that place where the Yaksha had previously been, but he had disappeared. Индра пришел к тому месту, где только что находился Якша, но Якша уже след простыл. He couldn't find him anywhere. Он не мог его нигде найти. But he saw in the sky an effulgence, and he saw the Uma, or Parvati. И вдруг он увидел в небесах какое-то сияние, и приглядевшись, он понял, что это Ума или Парвати. And he approached Uma, and he said to her, "There was a Yaksha here before." Он подошел к этой Уме, к этой полубогине Уме, и спросил, а вот здесь только что был Якша, ты не видел его? Do you know anything about him? Ты что-нибудь знаешь про него? And Uma said, "Yes, I can tell you who he is." Да, я знаю про него, я могу сказать тебе, кто он. It is by his power that the demons were defeated. Вот именно благодаря его могуществу его смогли победить демонов. And at that point, Indra realized that that Yaksha was none other than the Supreme Lord. В этот момент Индра понял, что этот Якша был никем иным, как Верховный Господь. And he appeared in that place to teach him and all the other demigods that due to his superior power, they were able to defeat the demons. И он явился в этом месте, чтобы продемонстрировать и Индре самому, и всем другим полубогам, что именно благодаря его вмешательству, его высшей силе они смогли одержать победу над демонами. So we can see from these examples that the Lord, in his dealings with very powerful personalities, sometimes has to set them straight. Иногда вот мы из этих игр понимаем, что когда Господу приходится иметь дело с такими достаточно могущественными людьми этого мира, иногда им приходится напоминать им, кто они, и ставить их на место. Because when one becomes a powerful personality, sometimes one can become deluded by his power. Потому что, обретя какое-то могущество или влияние, человек часто поддается иллюзии из-за влияния его собственного могущества на себя. And being deluded by his power, he may think that I'm independent. И опьяненный своей силой, такой человек начинает думать, я независим. Of course, that is the danger if that person himself thinks himself to be independent. Конечно, в этом заключается опасность, потому что человек начинает считать себя независимым. But as we know also sometimes even one's subordinates may think that he's independent. Но это одна опасность. Вторая опасность заключается в том, что его подчиненные или те, кто поклоняется ему, зависит от него, начинает считать своего господина совершенно независимым. Just like Lord Brahma, for example, Narada, when he was inquiring from Lord Brahma in the second canto of the Srimad Bhagavatam, как во второй песне Шримад Бхагаватам Нарада задает вопросы Брахме. Narada was asking Lord Brahma, you appear to be independent, like you create all this the universe by yourself. You, like a spider creates its own web from itself, and then you appear also like a spider. And he said, what is it? You hold the universe like a walnut in your hand. И Нарада сказал Господу Брахме, обратившись к нему во второй песне Бхагаватам, о Господь, похоже, ты совершенно независимый, ты вершишь судьбы всей Вселенной, ты создаешь Вселенную точно так же, как паук ткет свою собственную паутину самого себя, и ты точно так же стоишь в Вселенной, и похоже, ты держишь Вселенную в своей руке, как будто грецкий орех. So sometimes great powerful personalities appear to their subordinates to be independent. Поэтому такие могущественные личности, когда в глазах их подчиненных или зависимых от них людей кажутся тоже независимыми. And such powerful personalities, if they appear to their subordinates to be independent, they may also sometimes think that, yes, I'm independent. И когда они сталкиваются с таким восприятием себя как независимых со стороны их подчиненных, тогда они могут привыкнуть к этому и начать про себя самих думать, о да, я, наверное, независим. But Lord Brahma firmly established his identity to Narada. When he was explaining, they actually know I am always subordinate to the Supreme Lord. Но Господь Брахма ясно и недвусмысленно объяснил Господу Брахме о том, что нет, я всегда подчинен Верховному Господу личности Бога, зависшего от Него. Although it appears as though I create the universe, actually, Lord Brahma is simply taking the seeds of creation, which are created by the Lord Himself. Хотя кажется, что я сам независимо творю эту Вселенную, на самом деле я выращиваю из тех семян, которые получаю от Верховного Господа. He is the secondary cultivator. He's taking the seeds which are already been given and by the Supreme Lord,
And then he's simply using those seeds given by the Lord. Я просто беру семена этой вселенной, творения, которые мне дал Господь, и я играю второстепенную роль, взращиваю их, ухаживаю за ними, но основу всему закладывает Господь. So great, powerful personalities should be conscious of their subordinate position. Поэтому такие люди, обладающие могуществом и властью, должны всегда осознавать свое зависимое положение. Same thing happened when the Yamadutas came to Yamaraj. Точно такая же история произошла с ямадутами, которые пришли к Ямараджу. The Yamadutas were completely bewildered. Потому что ямадуты не могли ничего понять. The Yamadutas went to capture Ajamil, to take him, to have him punished. Они пришли, чтобы арестовать Аджамила и отвезти его на адские планеты, чтобы там подвергнуть его наказанию. And all of a sudden, these four effulgent personalities appeared and stopped them. Как только они приблизились к Аджамиле, немедленно появились эти 4 сияющие фигуры и остановили их. And they stopped them because they seemed to be presenting themselves as representing a higher order than Yamaraj. Руки личности, они остановили ямадутов, и казалось, они смогли сделать это, потому что, похоже, они представляли какую-то гораздо более могущественную силу, чем даже сам Ямарадж. And for the Yamadutas, they thought Yamaraj was independent, supreme. Но ямадуты думали, что Ямарадж является самым главным, и он верховный. He's a powerful personality. Он же очень могущественная личность. The Lord of Death. Он повелитель смерти. Yamadutas came back to Yamaraj and asked him, "We're bewildered. Ямадуты пришли обратно к Ямараджу и сказали, мы ничего не можем понять. We were representing you. We were going and taking Ajamil to be punished. Мы от твоего имени пришли к Аджамиле, чтобы забрать его и подвергнуть наказанию. Because he committed so many sinful activities and required to be taken for punishment. Потому что он совершил так много грехов, что заслужил очень жестокого наказания. And we were stopped by somebody who claimed they were representing somebody higher than you. Но нас остановили некие посланцы, некой высшей силы, выше даже, чем ты. How can we do our work? Как же мы можем вообще заниматься своим делом? How many decision makers are there in the universe? Сколько вообще людей здесь решают судьбу Вселенной? We thought you were the supreme decision maker. Мы думали, ты вершишь судьбу, никто другой. If there's different people making decisions, personalities making decisions about this one person, how can we act? Если судьбу этого человека решают сразу несколько человек, несколько личностей, не только ты, как вообще мы можем выполнять свои обязанности? If one person says one thing and this person says another thing, Один нам скажет одно, другой другое. how can we take action? А что нам делать остается? Either our actions will be neutralized, Потому что mutual decree will be neutralized and nothing will happen to this Потому person. что иногда эти противоречивые указания разных вершителей судеб просто как бы отменят друг друга, и нам ничего не остается делать, просто сидеть сложа руки. Or they'll have to be both punished and rewarded. Или такого человека нужно одновременно наказывать и поощрять. So how can we act if Что нам we're делать? confused by contradictory instructions? Мы ничего не можем понять. Все эти вещи выше нашего понимания. Is there somebody greater than you? Есть ли кто-то, кто выше, чем ты? Somebody else who's making these decisions? Еще кто-то, кто принимает решения по поводу таких людей, как Аджамила, о которых мы вообще ничего не знаем. Yamaraj also declared, no, he went on to explain so many of the personalities. We're all subordinate to the Supreme Lord Krishna. И Ямарадж, он провозгласил во всеуслышание, что да, есть мы, и я, и все другие личности, мы целиком зависим от духовной личности Бога. And the principles of religion are established by the Supreme Personality of God Himself. И принципы религии утверждаются лично, непосредственно самим Господом. And we are simply following His superior orders. Мы просто следуем этим приказам свыше. That is the example of Yamaraj also, he's conscious of his subordinate position. Таков пример Ямараджа, который тоже всегда осознает свое зависимое положение Господа. And when there is a higher decision made by the superiors, he is always subordinate. Если приходит приказ свыше, он всегда подчиняется. Because he's always conscious that I am subordinate. Потому что он всегда осознает свое зависимое положение. And I'm not independent. И не считает, что он независим. So you can imagine, we're talking about elevated personalities. You can imagine how the Supreme Lord has to deal with many powerful personalities who may sometimes forget. Мы здесь обсуждаем таких могущественных личностей этой вселенной. Иногда, представьте себе, Господу приходится иметь дело со многими такими людьми, иногда они забывают о том, кто они.
the Lord makes an arrangement, a healthy arrangement, for these personalities to always remain conscious of the fact that the power that they have, the abilities that they have, the authority that they have, is invested in them because of their being subordinate ultimately to the Supreme Lord. И тогда Господь устраивает, что говорит, такую терапевтическую меру, которая помогает им вернуться к нормальному, трезвому пониманию вещей, что их влияние, их силы, их могущество, их положение, они берутся на самом деле, проистекают из их подчиненного положения, положения слуг по отношению к Верховному Господу. And everyone is subordinate to the Supreme Lord. И каждый, без исключения, является подчиненным. Beginning from the most powerful personalities in the universe to the most insignificant creatures in the universe. Начиная с самых возвышенных и важных живых существ Вселенной, кончая самыми ничтожными и незначительными. And therefore, it is very healthy in spiritual life to be in the presence of those who help one feel insignificant. Поэтому для духовного здоровья очень полезно быть в обществе тех, которые помогают нам помнить о нашей незначительности. Just as the Lord arranges for His powerful personalities in the universe to learn what they need to learn so that they don't falsely become too overly independent. Точно так же, как Господу приходится устраивать для могущественных людей, могущественных личностей этой Вселенной, ситуации, в которых они могли бы вспомнить о том, что они целиком зависят от Господа и не являются независимыми. In the same way, the Supreme Lord arranges for each and every one of us to get the opportunity to come into the association of superiors who help us to realize that we're tiny in their presence. Точно так же Господь помогает всем нам, устраивая различные ситуации, чтобы мы соприкасались и приходя в общество преданных, которые значительно выше, значительно более возвышенные, чем мы, начинали чувствовать свою незначительность и помнили о ней. There's always going to be somebody who's greater than we are. Потому что всегда будет кто-то, кто будет нас в чем-то превосходить. Someone may think, well, not so easy to find. Кто-то может сказать, нет, в твоем случае такой личности очень-очень сложно. We fall into that illusion, just like Duryodhana. Как Дуryodhana, мы так и поддаемся, и падаем в жертву такой иллюзии. He was told to go find somebody who was greater than him throughout the whole kingdom, and he came back and said, I couldn't find anybody. Дуryodhana сказали, сходи, посмотри, есть ли кто-нибудь в этом царстве выше, чем ты, более великий, чем ты. Он походил, посмотрел, пришел, сказал, нет, никого не нашел. But then Yudhishthira Maharaj was told to go out and find somebody who was lesser than him in the kingdom, and he came back and said, I couldn't find anybody. Юдхиштхира Махараджа попросили то же самое, но ему дали другое задание. Сходи и найди кого-нибудь, кто хуже, чем ты в этом царстве. И он пришел и сказал, никого не нашел. He's a devotee of the Lord who feels insignificant. Потому что он преданный Господу, который чувствует себя незначительным. That is one of the characteristics of a devotee. He feels always insignificant because he's always conscious of his subordinate position. Это одна из отличительных черт преданных. Он всегда чувствует себя незначительным, потому что все помнит о своем изначальном положении. As soon as he thinks he's significant, he's lost his awareness of his subordinate position. Как только преданный чувствует себя значимым в чем-то, он сразу теряет свое понимание своего подчиненного положения по отношению к Господу. Yudhishthira Maharaj clearly said, everybody is better than I am. I cannot find anybody who is lower than me. Юдхиштхира так и сказал, очень ясно сказал, что я не смог найти никого хуже меня, потому что все оказались лучше. He's fixed in the consciousness of being subordinate to the Supreme Lord, and therefore always feels himself to be a servant of the Lord, and everyone is a superior. Он утвержден в положении, в этом понимании того, что он является целиком зависимым от Господа, поэтому видит всех остальные, все остальные живые существа, которые являются слугами Господа, как более значимые, чем он сам. So in the same way, the Supreme Lord will arrange, if we're fortunate, поэтому, если нам повезет, Верховный Господь устроит так, to come into the association of personalities who are clearly superior. Чтобы мы оказались в обществе тех личностей, которые очевидным образом превосходят нас. Who clearly manifest superior qualities that we're aspiring to achieve. Которые ясно проявляют в себе те гораздо более превосходящие наши качества, которые мы стараемся в себе развить. Who manifest superior knowledge. Которые проявляют больше знаний, чем мы. Who show by their example how they are superior. Которые своим собственным примером показывают, что они выше нас. What is one of the characteristics of how they show how they are superior? Как эти преданные демонстрируют нам, что они выше, чем мы? They think they're small. Потому что они считают, что они очень незначительные.
When we see somebody who thinks they're small and insignificant and is always meditating in the mood of being a servant, then we should know that they are superior. Если мы видим такую личность, которая кажется себе самой, которая считает себя как очень незначительной, все время медитирует на свою роль слуги, вот мы должны понимать, что эта личность выше, чем мы. Of course, they may have to act in a particular way that makes them appear to be superior. Конечно, может быть, им придется что-то сделать, что их величие станет ясным для нас. But nonetheless, if we understand their mood, their consciousness, that they are always acting subordinate to the superior order, to the superior instructions, and remembering themselves to be a servant of the Supreme Lord, we should look upon them as our superior. Но если даже они ничего такого не делают выдающегося, просто постоянно медитируют, постоянно помнят о своей роли зависимого, преданного по отношению к Господу, и всегда медитируют на свою роль слуги, пребывают в этой роли слуги, мы должны считать их выше, чем нас, чем самих. So that in their presence, we will not feel so important. Выше себя, и поэтому мы должны, находясь в их обществе, не чувствовать себя чем-то значимым. Of course, sometimes when we're in the presence of persons who are superiors, the first thing we want to do is get them to establish our importance. Иногда, правда, когда мы оказываемся в обществе людей, которые действительно выше, чем мы, и превосходят нас в чем-то, то мы пытаемся сделать так, чтобы они признали нашу значимость также. Oh, I'm in the presence of my superior, so let him establish my importance so that everybody else can see how important I am. Смотрите, я оказался в обществе моих то есть старших и более возвышенных личностей. Там нужно сделать что-то так, чтобы они всем другим дали понять, что я тоже очень важен, тогда все это примут. But our superiors may not necessarily give us what we want, but they'll give us what we need. Но наши старшие не всегда будут давать нам то, что мы хотим. Они будут давать нам то, в чем мы нуждаемся. So that we can realize our tiny insignificance in the presence of the Lord and His devotees. Чтобы мы могли осознать свою абсолютную ничтожность и незначительность в обществе преданных и Господа. Which is the superior state of consciousness for being effectively being able to chant the holy name of the Lord. Который является тем самым правильным, самым здоровым состоянием сознания, в котором человек по-настоящему обретает качество, необходимое для покровительства Господу. When one thinks himself to be lower than the star in the street, когда человек считает себя ниже соломы, лежащей на улице. We talked about what lower than the star in the street means last night. И вчера вечером мы уже поговорили о том, что это значит чувствовать себя ниже соломы, валяющейся на дороге. Does anybody remember the definition given by Srila Bhaktivinoda Saraswati Thakur of what is the meaning of lower than the star in the street? Кто-то помнит определение, которое дал Шрила Бхактивиданта Свами Прабхупады? В чем заключается это состояние сознания, считать себя ниже соломы, лежащей на улице? What is it? To always think oneself to be a servant of Krishna and a spiritual master. Себя считать себя слугой духовного учителя Кришны. He gave two definitions. One was to always think oneself to be a servant of Krishna and a spiritual master. Он на самом деле дал два определения. Одно из них заключалось в том, чтобы считать себя всегда слугой Господа Кришны, духовного учителя. And the other one, he said, is to always think oneself. Oh, you know what it is? Go ahead and say it. И второе, в чем заключалось, помните? No, it is to consider oneself to be a particle of dust at the feet of the spiritual master. Нужно считать себя частицей пыли на стопах духовного учителя. В этом заключается. So therefore, in the presence of great personalities, sometimes they may help us to feel insignificant instead of helping us to feel important. Поэтому, когда мы оказываемся в присутствии таких превосходящих нас личностей, то вместо того, чтобы помочь нам чувствовать себя более значимым и важным, они могут помочь нам чувствовать себя очень незначительным. That is their mercy. That is their compassion. Вот в этом заключается их сострадание, их милость. That is their compassion for the fallen soul. В этом заключается их сострадание по отношению к Which is the other point that you were also mentioning about that Srila Bhaktivinoda talked about. Вы тоже об этом сказали, да, что Шрила Бхактивиданта такой упоминал этот принцип. That one should feel compassion for the fallen souls. One should have a taste for chanting the holy name of the Lord. Нужно испытывать сострадание к вашим живым существам и испытывать вкус повторения слова имени And Господа. one should always consider himself to be a servant of Vaishnavas. Нужно всегда считать себя слугой Вайшнава. That will protect us from feeling too independent. И это настроение защитит нас от развития чувства независимости. Whatever responsibility is given to us in our devotional service, Какое бы ответственное служение нам не давали, whether the position is great, very big, powerful position, is the position of the big administrators and demigods in the universe, неважно, дают нам, например, пост какого-нибудь ответственного
менеджера или даже полубога, отвечающего за какие-то важные дела в этой вселенной. Or whether we're sweeping the floor in the temple room, Или мы просто нам поручили вести пол в алтарной комнате. cleaning the toilets. Или чистить туалет. Our position is always that we are insignificant servants. В любом случае, наше положение – это положение незначительных слуг. And we should always seek out the association of those Vaishnavas to help us realize how insignificant we are so that we can continue to chant the holy name of the Lord in a humble state of mind. И мы всегда должны стремиться к общению тех вайшнавов, которые напомнят нам о том, насколько мы незначительны, чтобы мы всегда могли продолжать повторять именно Господу состоянного состояния Духа. And that is one important lesson we can take from this verse and from this pastime. Вот этот важный урок, один из важных уроков, который можем извлечь из этого стиха, из этой игры. Just as Lord Brahma, the powerful creator of the universe, in the presence of the Lord, is now feeling totally insignificant in the Lord's presence. Точно так же, как Господь Брахма, великий повелитель этой вселенной, чувствует себя совершенно ничтожеством в присутствии Господа. He's thinking, I created one universe, but what's one universe? Он думает теперь, я создал вселенную, что это вселенная? Unlimited universes are passing through his pores of his body. Из пор на его теле выходят бесчисленные вселенные. Why did I think myself so big? Так чего же я возомнил себя чем-то очень значимым? Okay, I think I've gone over my time. We should end here. Позже мы уже исчерпали лимит времени, мы должны закончить здесь. Hare Krishna.